Северная Македония – государство интересное, в некотором смысле даже парадоксальное. Ее население, македонцы, это южнославянский народ. Говорят они на македонском, этот язык во многом очень близкий болгарскому языку. Однако само название Македония у большинства людей автоматически вызывает ассоциации не со славянами, а с античной Грецией, Александром Македонским и эллинистическим миром. И вот в этом зазоре между именем и содержанием целая масса исторических и политических споров. Греция чуть ли не с момента создания Македонии как политической единицы в составе Югославии в 1944-45 годах категорически отказывалась признать само название Македония за этим государством, усматривая в нем претензию как на античное наследие, которое греки считают исключительно своим, так и на саму территориальную целостность Греции, так как у Греции есть своя Македония в составе – Эгейская Македония. Именно из-за этого страна с 1993 год вступления Македонии в ООН по 2019 год в международных организациях официально называлась громоздкой аббревиатурой БЮРМ – Бывшая Югославская Республика Македония. Да и доступ в организации по типу НАТО и ЕС ей был закрыт, так как Греция использовала право вето. В дальнейшем лишь Преспанское соглашение 2018 года поставило точку в этом споре, добавив к названию Республики Македония слово «северная». Казалось бы, вопрос решен. Все это, однако, лишь внешняя рамка, да и видео это не про политику, хотя куда же без нее. За этим спором о названии скрывается нечто более глубокое. Спор о самой истории, о том, кем же были древние македонцы, кто может и кто не может считать себя их потомками, и к кому принадлежит право на прошлое. Именно этот спор породил то, что можно назвать македонской историографической традицией. Явление одновременно академическое и политическое, строгое и неожиданное, однако практически полностью обделенное вниманием. Постараюсь это исправить. Среди наиболее популярных поисковых запросов, связанных с именем Александра Македонского, устойчивое место занимает вопрос о его национальности. Разумеется, можно возразить, что перенос современных понятий нации, национальности и тому подобное на реальной античности методологически некорректен. Категория национальности в ее нынешнем понимании сформировалась лишь в эпоху нового времени и была неизвестна ни грекам, ни македонянам IV века до нашей эры. Принадлежность человека к тому или иному сообществу в древности определялась через язык, верование, полисную общину, если мы говорим о Греции, и культурную традицию, но отнюдь не через национальность в современном смысле слова. Тем не менее, вопрос продолжает волновать умы. Чтобы зафиксировать спектр представлений, бытующих в массовом сознании, я провел небольшое социологическое исследование на платформе «Ответы Mail.ru». К анализу были привлечены 16 уникальных дискуссионных тем, опубликованных в период с 2007 по 2025 год. Совокупная выборка составила 124 ответа, содержащих четко выраженную позицию по вопросу национальной принадлежности Александра. Результаты оказались показательны. Почти половина участников обсуждений, 49%, считают Александра греком или эллином, апеллируя к языку, культурной принадлежности, воспитанию у Аристотеля и его собственной самоидентификации. Еще 19% идентифицируют его как македонца, но непременно оговаривая при этом то, что древние македоняне к современным жителям Республики Северная Македония отношения не имеют. Еще 10% придерживаются синтетической позиции, характеризуя его как грека, рожденного в Македонии. Получилось, что в совокупности прогреческие позиции охватывают 78% всех учтенных ответов. 6% респондентов написали о его славянском происхождении, связывая Александра Македонского с современным государством Северная Македония. 4% респондентов указали на неуместность применения современного концепта национальности к деятелям древности. И 2% респондентов указали, что он имел иллирийские корни со стороны матери. Оставшиеся 10% – это шуточные ответы и откровенная ирония, что неудивительно для этого сайта.
Подобное распределение мнений едва ли случайно. Представление об Александре как о греке или человеке греческой культуры закладывается нам еще в школе. В большинстве учебников истории древнего мира параграф, посвященный македонскому завоевателю, следует непосредственно за разделом о Пелопоннесской войне и упадке греческих полисов. Александр в таком контексте органично вписывается в логику повествования, как продолжатель и собиратель эллинских земель, а не как представитель отдельной цивилизации. Интересно, кстати, что ни в одном учебнике то, что он был греком, напрямую не говорится, однако не говорится и обратное. Но если для нас такая логика норма, то для самой Северной Македонии она звучит как ересь. Там школьные учебники выстраивают прямо противоположную линию преемственности. И чтобы понять размах македонской историографической традиции, стоит сначала заглянуть именно туда. В школьном учебнике за 1996 год для первого класса гимназии, это 9 класс, если перевести на наши реалии, совершенно ясно написано, что древние македонцы являются составной частью современной македонской нации, и что они передали славянам не только свое этническое имя македонцы и название страны Македония, но и свою культуру, обычаи и религию. Цитата. «Из смешавшихся славян и македонцев постепенно во второй половине X века был создан новый македонский народ. Древние македонцы передали славянам не только свою культуру, обычаи, христианскую религию, но и название Македония и македонцы, чем выделили их среди других балканских народов». В учебнике за 2006 год, тоже для первого класса гимназии, написано: «После расселения славяне в Македонии застали древних македонцев. Вначале отношения были плохими, но постепенно улучшались. Македонцы были христианами и обладали высокой культурой. Славяне приняли для новой родины имя Македония и начали называться македонцами, а коренные жители-македонцы приняли славянский язык, а позже и славянскую письменность. Путем взаимного смешения постепенно сформировался македонский народ». В учебнике для 10 класса там уже говорится прямо: Македония – страна с богатой историей, уходящей корнями еще в античность, когда македонский народ создал одно из самых могущественных государств в мире. Александр Македонский – один из величайших сыновей македонского народа, чьи деяния до сих пор живут в памяти македонцев. То есть и там напрямую говорится о непрерывности истории. Важно понимать, что школьный учебник – это официальный консенсус историографии, конечная версия национального нарратива, та версия истории, которую государство считает правильным передать следующему поколению. И Преспанское соглашение 2018 года, по которому Северная Македония обязывалась отказаться от претензий на античное наследие, этот консенсус пока не изменило. По данным информационного портала Balkan Insight, в сентябре 2020 года, спустя 1,5 года после вступления соглашения в силу, школьники получили те же самые учебники. Министр образования объяснил это просто: «Мы лишь изменим обложку, указав, что они изданы в Республике Северная Македония». Специалисты предостерегают от завышенных ожиданий. Нужно понимать, что весь процесс может занять десятилетия. Пока политики договариваются, а историки спорят, учебники делают свое дело. В том же 2020 году журналисты Balkan Insight поговорили с 2 подростками по обе стороны границы. Александр из македонского города Битола заявил, что хотя Греция и подарила миру Аристотеля и Софокла, наследие Александра Македонского, царя Древней Македонии, принадлежит его стране. В получасе езды от этого города через границу в Греции, в деревне Ники, другой подросток, Александрос, настаивал на том, что Александр Македонский был греческим героем. Он говорил на греческом языке. Также он сказал: «Я не видел их учебников, но некоторые говорят, что они воруют нашу историю». 2 подростка, разделенные границей и 2 совершенно разными версиями прошлого, каждый из которых совершенно искренне убежден, что правда на его стороне. Так кем же все-таки были древние македонцы? В изучении вопроса об историческом происхождении македонцев трудно найти более интересного и плодовитого исследователя, чем Александр Донский. Северомакедонский писатель, переводчик и публицист, окончивший философский факультет университета в Скопье, по специальности «История искусства с археологией». Большую часть своей жизни он посвятил изучению истории Македонии.
Опубликовал десятки книг, статей, снял документальные фильмы и полемизировал с болгарскими и греческими историками в прессе и в интернете, опровергая антимакедонскую пропаганду. По-настоящему фундаментальная работа Александра Донски – это исследование под названием «Древнегреческие и иные античные свидетельства об уникальной этнической самобытности древних македонцев». Этот труд систематизирует показания более 50 античных авторов, разграничивавших македонцев и греков как два отдельных народа. Самые примечательные свидетельства от тех, кто был очевидцем или современником событий. Историк Ариан, опиравшийся на воспоминания знаменитого македонского военачальника Птолемея, описывая битву при Иссе, 333 год до нашей эры, в которой более 30 тысяч греков сражались на стороне персидской армии против Александра Македонского. Удивительный факт, Ариан объясняет это прямо, из-за старинного расового соперничества греков и македонцев. Главный оратор Афин Демосфен во второй Филиппике характеризует Филиппа II, отца Александра Македонского, как человека, который не только не грек и никоим образом не причастен к эллинам, но также не варвар из какого-либо достойного упоминания края. Он ничтожный человек из Македонии, из которой прежде нельзя было купить и порядочного раба. Еще интересный момент, когда римский историк Квинт Курций Руф подробно описывает судебный процесс над военачальником Филотой, где ярко проявился языковой раскол внутри армии. Александр Македонский прямо спрашивает обвиняемого, готов ли тот говорить с воинами на родном наречии, то есть на македонском языке. На что Филот отвечает отказом, заявляя, что выберет греческий язык, понятный большинству. В ответ на это военачальник Кен обвиняет подсудимого в высокомерии, подчеркивая, что тот, будучи македонцем, слушал соотечественников через переводчика. Далее в исследовании Донский повествует о философе Сенеке, который спустя 3 столетия после Александра Македонского все еще противопоставляет македонский язык греческому. Также Страбон, перечисляя 4 греческих диалекта, македонский среди них не называет, но перечисляет македонцев, однако, когда называет негреческие племена, живущие вокруг греков. Македонцев он называет прямо после эпирских и иллирийских племен. На самом деле, то, что написано в этом исследовании Александра Донски, можно перечислять очень долго. Я еще не упомянул Плутарха, Фукидида, Диодора Сицилийского, Иосифа Флавия, Юстина и многих других. Они также, как вышеперечисленные авторы, дают аналогичные свидетельства. Особую логику, по мнению Донски, имеет аргумент о том, что греки повсеместно воспринимали македонское господство как иноземное порабощение. Чтобы убедиться в этом, достаточно обратиться к Полибию, Плутарху, Диодору Сицилийскому, Аппиану и другим авторам, которые в один голос пишут об освобождении греков от македонского ига. Если бы македонцы и греки были одним народом, подобное словоупотребление было бы исторически бессмысленным, подметил Александр Донски. Посыл понятен. В восприятии античных авторов, современников непосредственно самих античных македонцев, древние македонцы и древние греки были разными народами. Однако закономерно возникает вопрос, какое отношение это имеет к современным македонцам. Чтобы уловить эту причинно-следственную связь, давайте перейдем к следующей работе Александра Донски. Книга под названием «Древние македонцы не были греками», которая посвящена Бараку Обаме. Начинается она с введения. В мае 2009 года более 300 историков со всего мира направили тогдашнему президенту США Обаме письмо с требованием отозвать признание названия Республики Македония, опираясь, в числе прочего, на тезис о греческом характере Древней Македонии. Донский ответил ответным письмом, где филигранно разобрал каждый аргумент подписантов. Про территорию. Авторы письма утверждают, что земля нынешней Республики Македония в древности была Пионией, земля племен пионийцев, а не Македонией, а в свою очередь настоящая Македония находилась на территории современной Греции, то бишь Эгейская Македония. Донский ссылается на Страбона, прямо включавшего область Линкус в состав Верхней Македонии. А эта область расположена преимущественно на территории нынешней Республики Македония. В свою очередь, мать Филиппа II, Эвридика, происходила именно оттуда.
А в 217 году до нашей эры Пиония вообще была покорена Филиппом V. Ее население слилось с македонцами, и она прекратила самостоятельное существование. Следовательно, в любом случае население этого региона было ассимилировано македонцами, и они сами стали македонцами. То есть тезис про греческих ученых нерелевантен. Следующий тезис о так называемых македонских греках. Подписанты письма заявляют, что Македония и македонские греки находились на протяжении не менее 2500 лет именно там, где расположена современная греческая провинция Македония. На это Александр Донский возражает: термин «македонские греки» применительно к древним македонцам является сфабрикованным и лишенным исторического основания, так как ни один биограф Александра Македонского никогда не характеризовал древних македонцев как македонских греков. Мы уже разобрали книгу, полностью посвященную этому вопросу. Так что еще фейл про греческих историков. Далее об Олимпийских играх. Тут тезис про допуск царя Македонии к этим самым играм. Прогреческие историки заявляют, что на Олимпийские игры пускали только греков. Его пустили, значит он грек. Однако допуск прадедушки Александра Македонского, Александра I, к Олимпийским играм был предметом специального разбирательства. Именно потому, что греки изначально объявили его варваром. Американский историк Юджин Борза задается прямым вопросом: если Александр I действительно был греком, разве греки об этом бы не знали заранее? Еще примечательно, что ему присвоили титул Фил Эллен, друг греков, традиционно жаловавшийся иностранцам. Соответственно, снова тезис мимо. Дальше прогреческие историки утверждают, что Аргиады, правящая династия Македонии, из которой происходил Александр Македонский, происходили из Пелопонесского Аргоса. А Геракл, к которому Аргиады возводили династию и печатанные на своих монетах, доказывает греческую принадлежность династии. Однако Александр Донский указывает на слова историка Аппиана Александрийского, который прямо указывал, что македонская династия Аргиадов происходила из Ареста, области в самой Македонии, где существовал город Аргос, а вовсе не из Пелопонесского Аргоса. Что касается изображения Геракла на монетах, подобный аргумент, как выражается Донский, не выдерживает никакой критики. Геракл был мифологическим персонажем, которому поклонялись многие балканские народы. Его изображение присутствует на монетах Римской империи, Фракии, Сирии. Даже Наполеон чеканил монеты с Гераклом. По логике подписантов, римляне и французы тоже были греками. Очевидно, что религиозные и культурные мотивы не определяют этническую принадлежность. Это можно продолжать бесконечно. Если переходить к главному тезису, то он заключается именно в вопросе о происхождении современных македонцев. На тезис о том, что нынешние македонцы чистые славяне, Донский отвечает комплексом аргументов. Византийский историк Прокопий описывал древних славян как исключительно рослых и светловолосых людей. Современные македонцы, как отмечает Донский, этому описанию не соответствуют. Также Донский утверждает, что генетики доказали, что македонцы принадлежат к древнейшему средиземноморскому генетическому пласту, наряду с иберийцами, жителями Крита, а также иранцами и ливанцами. И не обнаруживают генетического родства с греками, которые в свою очередь демонстрируют неожиданную близость к субсахарским африканским группам. Вывод Александра Донский: македонцы являются одним из древнейших народов Балкан, существовавшим, вероятно, еще до прихода микенских греков, около 2-го тысячелетия до нашей эры. Донский также заявляет: швейцарский институт Айджинея подтвердил на основе ДНК-анализа нескольких археологических памятников то, что нынешние македонцы преимущественно являются потомками древних македонцев. Более того, отмечает Донский, в македонском фольклоре 19-20 веков обнаруживаются элементы, уходящие корнями в античность. Раздельное сидение полов на пирах, которое у древних македонян описал еще Геродот, разламывание хлеба на свадьбах, культ льва и многое другое. А память об Александре Македонском вообще не прерывалась. В 1768-75 годах барон де Тот записал, как македонцы в таверне пели песни о победах Александра, а в 1844 году русский ученый Виктор Григорович зафиксировал, что Александр – самое распространенное имя в Македонии.
Самоидентификация с античным наследием фиксируется задолго до любых идеологических кампаний. Участники Крестинского восстания 1878 года называли себя армией Александра Македонского. Президент Крушевской республики Никола Карев в 1903 году называл себя потомком Александра Македонского в интервью греческой газете. А болгарский пропагандист Петко Славейков, приехавший убеждать македонцев в их болгарскости, с раздражением констатировал в 1871 году: «Я много раз слышал, они не болгары, а македонцы, потомки древних македонян». В целом, линия аргументации Александра Донски понятна. Однако на каждый его тезис можно найти контртезис. Есть книги, статьи и даже целые сайты, которые посвящены критике македонской аргументации. Например, если посмотреть на критику книги с обзором античных источников, которые доказывают о том, что античные македонцы не греки, вот оппоненты возражают. Во-первых, конструкции, в которых македонцы и греки перечисляются порознь, на которые опирается значительная часть свидетельств, могли быть литературным или политическим приемом, а не отражением этнического разграничения. Во-вторых, критики обращают внимание на прямые свидетельства обратного. В договоре Филиппа V с Ганнибалом у Полибия фигурирует формула «Македония и остальная Эллада». А историк Тит Ливий называет этолийцев, жителей области Этолия в Центральной Греции, а карнанцев, жителей одноименного полиса, и македонцев людьми одного языка. Да и сам Александр в письме Дарию, по свидетельствам историка Ариана, говорит о Македонии и остальной Греции. В-третьих, ставится под сомнение доказательная ценность риторики Демосфена, как этнографического источника. Известно, что тот же оратор применял ярлык «варвар» в отношении некоторых афинян в политических целях. Наконец, для авторов римской эпохи разграничение Македонии и Греции могло отражать административное деление империи на провинции Македония и Ахея, а не этническое суждение. Споры эти могут продолжаться бесконечно, потому что на один античный источник, указывающий определенную позицию, можно найти другой античный источник, указывающий на прямо противоположную позицию. Да более того, в одном и том же источнике каждое утверждение можно трактовать по-своему. И что тут сделать, спросите вы? Однако Александру Донски есть чем возразить. Если вышеперечисленные труды опираются на письменные источники и научные данные, то книга «Американский ясновидящий в контакте с духом Александра Македонского» открывает совершенно иное измерение. И сам Донский не претендует здесь на академическую строгость, предоставляя читателю судить самостоятельно. Впрочем, нужно признаться честно, сколько бы убедительных исторических аргументов не было собрано, всегда найдется скептик, которому мало. Что ж, тогда слово берет сам Александр Македонский. Книга начинается с того, что Донский задался вопросом: если душа бессмертна, то и Александр Македонский находится где-то там. Временная разница в 2300 лет в сакральном измерении несущественна. После поиска в интернете и рекомендаций американского исследователя феномена медиумов Боба Олсона выбор пал на Стива Хермана, известного американского эзотерика. 19 июля 2008 года в присутствии профессора Марии Кукубайской и бывшего американского дипломата Майкла Брэкстона в маленьком городе Алачуа во Флориде состоялся сеанс. Херман заранее предупредил: он не вызывает духов, он лишь принимает импульсы, которые сами души посылают ему. Первой исторической фигурой, вышедшей на связь, оказался римский вождь с тонкими усами, связанный с римским правом, происходящий из колонизированного народа, которого называли варваром по отношению к Риму. Донский предположил, это Юстиниан Великий, правитель македонского происхождения, кодифицировавший римское право, с усами, хорошо видными на мозаике в Равенне. Затем ясновидящий описывает вторую фигуру, не называя имени, только детали. Он знает, как пробуждать людей, переходил горы, предлагал мир народам. Напоминает мне кинозвезд, молодолицый, связан с Персией и что-то про львов и львиную шкуру, и связан с Индией. Был великим вождем, распространял культуру.
Донский сопоставляет каждую деталь с историческими источниками. Александр Македонский действительно связан с Персией и Индией и действительно распространял культуру. А про льва Александр Македонский действительно одевался в львиную шкуру по образцу Геракла и устанавливал памятники в виде львов. О потерянной гробнице Македонского Херману дух завоевателя сообщил: «Она запущена и разграблена. Сегодня поверх нее возведены здания». Донский подмечает, ведь район Сома в Александрии, где по источникам находилась гробница, действительно застроен современными зданиями. И главное, для чего мы тут сегодня собрались – послание. На вопрос, являются ли нынешние македонцы тем же народом, что и древние македонцы, дух через Хермана ответил: люди, к которым он, Александр Македонский, принадлежал, на самом деле населяли то же пространство, где вы живете. Да, вы один народ, и действительно продолжение их происхождения есть. О языке. Вы понимаете язык, другие народы его не понимают. Книга заканчивается тем, мол, выводы делайте сами, мы лишь предоставляем факты. Александр Донский – фигура неоднозначная. Именно в этой неоднозначности заключается его особое место в македонской историографии. С одной стороны, перед нами необычайно продуктивный автор. За пару десятилетий книги по античным источникам, генеалогические исследования, например, установление родства Александра Македонского с королевой Елизаветой II, документальные фильмы, YouTube-канал с экранизацией его исторических книг в аудиовизуальном формате и активное сотрудничество с македонской диаспорой. С другой же стороны, тот же автор пишет политический роман, в котором Греция нападает на Македонию, но Македонии в этом противостоянии помогает США, и их объединенные силы побеждают Грецию, а потом Македония объединяется и входит в конфедерацию США. И отдельную книгу, где дух Александра Македонского лично подтверждает через американского медиума непрерывность македонского народа. Граница между историческим исследованием и национальными интересами у Донски в некотором смысле размыта. Он сам оговаривается, что не претендует на академическую строгость. И тем не менее, его труды в полной степени отражают тенденции македонской историографии. В академических работах македонских историков вы можете увидеть те же мысли о непрерывности македонской истории и о том, что Александр Македонский не был греком. Однако за научным повествованием это разглядеть труднее. Тут как раз труды Донски нацелены на массовую аудиторию. Плюс в этом смысле Донский точно отражает логику, запрос на которую есть в обществе. Его книги издаются и переводятся за рубежом благодаря добровольным пожертвованиям, спонсорской поддержке меценатов и инициативе диаспоры, в частности североамериканских и австралийских македонских объединений. Болгарская Википедия называет его псевдоисториком и пропагандистом. Есть целые разделы на греческих сайтах с критикой его книг. Его канал на YouTube пытались заблокировать греческие активисты, но он и по сей день продолжает продвигать свои исследования, с определенной регулярностью публикуясь на таких порталах, как «Македонская нация» и сайт МКД. В марте 2025 года он опубликовал статью про роль Александра Македонского в распространении буддизма, а в январе того же года он опубликовал статью о предсказаниях Нострадамуса, которые посвящены Македонии и македонцам. Если линия Донски и других македонских историков – это, так сказать, база македонской мысли, но у нее есть и более материальная версия. Для описания этой тенденции в начале 2010-х годов придумали отдельное слово – антиквизация. Антиквизация, если трактовать дословно, это оживление древности, превращение античного прошлого в инструмент государственной политики. Термин этот, что характерно, придумали не сторонники такой политики, а ее критики. Македонские же журналисты и ученые, наблюдавшие за происходящим в собственной стране. Сам термин восходит к истории искусств, где в контексте эпохи Возрождения антиквизация означает процесс подражания стилизации или намеренного придания вещам и произведениям духа и эстетики античности. Журналисты позаимствовали это слово, чтобы описать нечто похожее, но уже не в архитектуре, а в строительстве нации. Набор государственных действий, вмешательство в публичное пространство, образование, медиа, направленные на то, чтобы связать сегодняшних македонцев с македонцами времен Филиппа II и Александра III.
Отсчет этих тенденций обычно ведут с 2006 года, когда к власти в Скопье пришла правая консервативная партия ВМРО-ДПМНЕ, внутренняя македонская революционная организация, Демократическая партия за македонское национальное единство во главе с Николой Груевским. Однако настоящим катализатором стал апрель 2008 года. На саммите НАТО в Бухаресте Греция заблокировала вступление Македонии в альянс. Все из-за того же спора о названии. Президент страны Георгий Иванов прямо называл этот момент травмой, из которой и выросла, по его собственным словам, классическая волна. Раз дипломатическим путем признание не выходит, то можно зайти с другой стороны и доказать свое право на имя через историю, причем буквально в бронзе и мраморе. Самым наглядным и дорогим воплощением этой идеи стал проект Скопье-2014, официально презентованный в 2010 году. Поводом послужило вполне рациональное обстоятельство. Землетрясение 1963 года уничтожило около 80% застройки города. И на его месте выросла довольно суровая, типичная для Восточного блока архитектура. Скопье, как город, визуально не то чтобы беден, но практически лишен истории, считываемой с улицы. Решено было эту нехватку компенсировать разом. Объявленный бюджет составлял около 80 миллионов евро. По итогам журналистских расследований реальная сумма по разным оценкам составила от полумиллиарда до 700 миллионов евро. Для Северной Македонии эта сумма, мягко говоря, заметная. На выделенные деньги в центре Скопья появилось свыше 40 новых или перелицованных зданий и порядка 130, а по некоторым подсчетам и более 200 монументов. Фасады в неоклассическом стиле и необарокко. Триумфальная арка порта Македония, фонтаны с львами, корабли-рестораны на набережной Вардара, а центральную площадь украсила конная статуя высотой 22 метра. По официальной версии безымянный воин на коне, по версии всех остальных, включая греческий мит, Александр Македонский собственной персоной. Чуть подальше встал еще более крупный монумент его отцу, Филиппу II. Аэропорт Скопье получил имя Александра Македонского, как и одна из главных автомагистралей страны. Городской стадион переименовали в честь Филиппа II. При этом сама подача безымянного воина на коне – отдельный показательный момент. Власти сознательно избегали официально называть статую Александром Македонским, чтобы формально не давать Греции лишнего повода для протеста. И тем не менее, повод, разумеется, все равно нашелся, поскольку обмануть подобной формулировкой не удалось никого. Греческий МИД назвал этот монумент провокацией, уже на стадии его открытия в 2011 году. Неподалеку от этой статуи стоит статуя Филиппу II, которая тоже напрямую не говорит, кому она. На табличке написано «воин», хотя его вполне можно было бы назвать «статуя отца воина на коне». Идейная Скопье 2014 выстраивала ту же самую непрерывную линию, которую мы видели в учебниках, только теперь не на бумаге, а в городском пространстве. От античного Македонского царства через византийского императора Юстиниана, который тоже был македонцем, и Кирилла и Мефодия, которые тоже были македонцами, к македонским героям антиосманских восстаний конца XIX и начала XX века. Греческая Википедия и ряд греческих историков, говоря об этом проекте, описывают его жестко. Мол, речь идет о ревизионистском нарративе и об апроприации македонской идентичности. Формулировки эти дают понять, что для греческой страны спор шел не об эстетике площадей, а о праве собственности на историю как таковую. Однако показательнее греческой реакции оказалась внутримакедонская. Социологические опросы показали неоднозначный результат. Лишь незначительное меньшинство жителей страны называло античность периодом, определяющим македонскую идентичность. Большинство предпочитало эпоху национального возрождения, антиосманские восстания или партизанскую борьбу Второй мировой. Подавляющее большинство опрошенных выступало против проекта по финансовым соображениям. На фоне экономических трудностей Александр в бронзе выглядел неуместно. Сменивший правительство Груевского мэр Скопья Петра Шелегов публично критиковал проект Скопье-2014 и предлагал свести большую часть построенных статуй в один парк, чтобы они не портили общий вид столицы. Однако в конечном итоге это реализовано не было. Однако есть и критика самой концепции антиквизации.
На македонском патриотическом портале «Македонская нация» называют антиквизацию политическим ярлыком, придуманным внутренними оппонентами из партии СДСМ, македонских социал-демократов, чтобы дискредитировать как правую партию ВМРО ДПМНЕ, так и изложение исторических фактов как таковых. В доказательство приводят цитаты из школьных учебников 1996 и 2006 годов, изданных, к слову, при тех же самых правительствах СДСМ, где преемственность между древними и современными македонцами утверждается ничуть не менее прямо, чем при ВМРО ДПМНЕ, которых обвиняют в антиквизации. То есть все немного сложнее, чем написано в Википедии. Закончилось все в итоге компромиссом. После прихода к власти левого правительства Зорана Заева в 2017 году часть наиболее провокационных монументов демонтировали. Аэропорту вернули нейтральное название Скопье, а на сохранившихся статуях после подписания Преспанского соглашения появились памятные таблички, разъясняющие, что изображенные на них фигуры принадлежат эллинистической цивилизации. Конная статуя на главной площади осталась стоять ровно там же, где стояла, под тем же обтекаемым именем – «Воин на коне». Просто теперь рядом с ней есть табличка. В июне 2018 года на берегу озера Преспа министры иностранных дел Греции и Македонии подписали соглашение, которое должно было поставить точку в споре за античное наследие. Республика Македония становилась Республикой Северная Македония. Казалось бы, все, но не только в названии дело. Соглашение охватывает множество пунктов, в частности, примечательна 7-я статья. Она фиксирует следующее. Обе стороны признают, что термины «Македония» и «Македонский» по отношению к обеим странам отсылают к разному историческому контексту. В документе фиксируется, что применительно к Греции эти термины охватывают эллинскую цивилизацию, историю и культуру северного региона страны, от античности до наших дней. Применительно же к Северной Македонии – территорию, язык и народ с их собственной принципиально иной историей и культурой. Пункт 4 той же статьи прямо указывает, что официальный язык и прочие атрибуты Северной Македонии не связаны с древнеэллинской цивилизацией, историей, культурой и наследием. Иными словами, соглашение не столько переименовывало страну, оно пыталось законодательно решить историографический спор в пользу Греции. Зафиксировать в международно-правовом документе, кому принадлежит античное наследие. Статья 8 шла дальше. Северная Македония обязывалась в течение 6 месяцев с момента подписания соглашения пересмотреть статус всех монументов, публичных зданий и инфраструктуры, отсылающих к древнеэллинской истории и цивилизации, и принять надлежащие корректирующие меры. Совместный межведомственный комитет экспертов должен был взяться за школьные учебники обеих стран с целью убрать спорные моменты. Именно эти пункты и стали главным предметом споров внутри самой Северной Македонии, и не только политических. Президент Македонской академии наук и искусств Любчо Коцарев назвал статью 7 формулой, которая стирает македонскую идентичность. По его словам, она фактически запрещает Северной Македонии претендовать на какую-либо связь с античным прошлым региона, передавая монополию на него Греции. Особенно острой оказалась следующая проблема, на которую обратили внимание лингвисты. Крсте Мисерков, основоположник македонского литературного языка, главный символ македонской языковой идентичности, родился в селе Постол в Эгейской Македонии, то есть на территории современной Греции. По логике статьи 7, его наследие формально относится к эллинской цивилизации, истории и культуры северного региона Греции, а не к македонской. Это, пожалуй, самая точная иллюстрация того, чем этот спор является в своей основе. За этим историографическим спором скрывается нечто более тяжелое, чем академическая полемика. На протяжении большей части 20 века Греция последовательно проводила политику ассимиляции в отношении славяноязычного населения Эгейской Македонии. Тысячи топонимов были переименованы, жители обязывали менять фамилии, а в период правления в Греции генерала Иоанниса Метаксиса говорить по-славянски было запрещено даже в быту, вплоть до штрафов и публичных наказаний. А после гражданской войны в Греции от 50 до 100 тысяч македонцев славянского происхождения бежали из страны.
В 1950-е годы в ряде деревень практиковались языковые клятвы, публичное обещание никогда больше не говорить на родном наречии. Все это живо в памяти для многих. Именно поэтому спор о том, кем были древние македонцы, никогда не был просто спором об истории. За ним стоит вопрос о праве существовать так, как ты существуешь. На этом фоне Преспанское соглашение действительно шаг беспрецедентный, и было бы несправедливо этого не признать. Однако, важно понимать, это была уступка с обеих сторон. В Греции документ был ратифицирован с минимальным перевесом – 153 голоса против 146, вопреки массовым недовольствам на улицах. В Северной Македонии референдум не набрал необходимого порога явки в 50%, и конституционные изменения были продавлены парламентским голосованием в условиях бойкотов. Сегодня многие греки в быту по-прежнему называют Северную Македонию Скопье, по имени ее столицы, тогда как большинство жителей самой Северной Македонии продолжают называть ее просто Македония. Соглашение урегулировало дипломатический тупик, но не упразднило противоречия. Хотелось бы, чтобы две страны постепенно находили способы жить по-добрососедски, а споры о том, кем именно был Александр Македонский, оставались тем, чем они по сути и являются – увлекательной дискуссией об античных источниках, а не источником политической напряженности. Прошлое не выдает патентов на исключительное владение. Оба народа, по сути, в равной степени близки и далеки от своих античных предков. Всем спасибо за просмотр, делитесь впечатлениями о видео в комментариях, подписывайтесь на канал, ставьте лайки или дизлайки. До скорой встречи!